Видосик будет долгий, так что покушать и чаек рекомендуется. Всем привет, всем здрасте, дорогие друзья, с вами Кисели, наконец-таки мне дошли руки до элитного обзора по Фердилансу, где мы будем брать Фердиланс и тестировать его против всех кораблей в этой игре с игроками в, конечно же, PvP-шечке. Так что обо всем подробнее далее, с вас, как всегда, лайк, подписочка, колокольчик, а с меня контент, и если хотите поддержать меня и контент, который выходит на канале, все ссылочки в описании под видео, бусти и донатики. А вот теперь поехали. Если вы сядете на Фердиланс без инженера, вы, скорее всего, будете плеваться от этого корабля и останетесь, скажем, на крайте МК-2, либо возьмете Анаконду, ну там, может быть, корвета, катера, но с инженерами этот корабль раскрывается очень и очень хорошо. И чтобы в полной мере раскрыть данный корабль, нужно еще будет настроить управление, в частности, менеджмент распределителя. И, возможно, даже макросы. Осуждаю. Но без этого будет очень и очень тяжело раскрыть этот корабль. Если, скажем так, Кобра, Крайт МК-2 и Анаконда являются универсальными кораблями и поторговать, и в исследовании, куда-либо еще, то Фердиланс это универсальный боевой корабль. По маневренности, кстати, с ним сопоставим Чифтейн, но у Чифтейна гораздо меньше щита, но больше корпуса. Конечно, большое количество корпуса по цифрам вроде выглядит хорошо, но когда вам снимают щиты, друзья, вам просто будут бить тупо по силовой и выносить ее. И как бы ваши двигатели — это внешнее оборудование, которое находится снаружи. Его можно вообще вынести ракетами, так что как бы большие щиты более лучше, нежели большое количество корпуса. Да и вооружение здесь довольно царское. 4-я пушка и 4 двойки, что очень и очень неплохо. Но у Фердиланса есть одноклассник. Это Мамба, она быстрее, и у нее 2 единицы, 2 тройки и 1 четверка. Как бы вроде выглядит посимпатичнее, но с маневренностью гораздо все хуже. И маневровый бой — это не про Мамбу. Если что, Мамбу мы также обзирали и смотрели в таком же видео, типа элитный обзор, ссылочка на плейлист в описании. Есть еще Крайт, и Крайт можно собрать даже на банках, но как бы знаете, что я вам скажу, все очень ситуативно. От игрока зависит очень много, потому что, взять одинаковых игроков, посадить на Крайт и МК-2 на Фердиланса, выиграет Фердиланс. Но в большинстве случаев люди, которые летают на крайте МК-2, летают на крайте МК-2, потому что плохо летают, плохо делают менеджмент распределителя, нежели люди, которые играют на Фердилансах. Скажу сразу, я плохой пилот. Начнем, так сказать, с основного оборудования. И сенсоры 4А. Облегченные. Я бы ставил 4D. Но сейчас, может, найду себе на флотоносце. Распределитель питания 6А быстро заряжающийся. Система жизнеобеспечения 4D. Рамочно-сместительный здесь стоит вообще с цели сообщества на увеличенную дальность, и корабль прыгает аж целых 17 лет, но забудьте про это. Этот корабль не про прыжок и не про дальние исследования. Просто чтобы было, просто чтобы убежать. Маневровые двигатели, грязная донастройка и ускорители, чтобы, так сказать, было побыстрее. Получается 528 метров в секунду, но к скорости мы вернемся чуть дальше. И силовая установка усиленная, чтобы было больше мощности. А вот на моменте с переборками корпуса давайте немножечко задержимся. У меня здесь стоит композит с реактивной поверхностью, толстая броня и еще эксперименталка утолщенная. Можно делать по-другому. Можно оставлять легкие сплавы и делать из них толстую броню и ставить утолщенную. У вас не будет повышенной массы, но будет более высокое количество корпуса. А поскольку масса будет меньше, то будет выше скорость и лучше маневренность. Поэтому задумайтесь о том, что вы хотите поставить. Призматический щитогенератор 5-го размера, конечно же, усиленные щиты, высокая емкость. Идем дальше. Набор для усиления корпуса. 4-го размера, надежное усиление корпуса, утолщенная броня, 2 штуки, но вы можете сделать следующее, зайти сюда и поставить набор для усиления щита стражей, что даст нам бонус в районе 364 щита дополнительно. Это уже как вам более нравится. Далее. Набор для усиления корпуса 2-го размера, набор для усиления корпуса 1-го размера и набор для усиления модуля стражей. Если вы будете ставить перехватчик FSD, то просто один усилитель корпуса 1-го размера выкидываете и ставите вместо него FSD-шку, перехватчик. И летаете. Также, если вы будете летать, скажем, на метафердилансе, либо на пятиплазменном фердилансе, вам нужно будет прогреваться, чтобы наносить повышенный урон. И есть вариант поставить одну баночку. Не чтобы даже восстановить щит, а чтобы прогреть корабль, держать высокую температуру и наносить повышенный урон на 60%. По усилителям щита, что у нас тут? Термостойкий усилитель щита,
Далее универсальная защита и 4 просто в жир. Так и живем. В моей сборке это выглядит так. 3388 щита. Резисты перед вами. И 2925 брони. Резисты тоже перед вами. Вот с резистами, конечно, по броне в плане термала прям грустно. Даже более грустно, нежели на термале в щитах. И прежде чем мы пойдем дальше, давайте я вам покажу пример того, как у нас может маневрировать Фердиланс. Потому что вряд ли у меня получится сделать во время боя, но вне боя, то пожалуйста. Мы летим сейчас с небольшой скоростью, делаем буст, разворачиваемся, пауф. Разворот. Шасси, еще раз буст. Шасси, разворот. Очень небольшой радиус разворота у данного корабля. Так, ну может, наверное, ну не знаю кто, Чифтейн. Да и, наверное, все. Во время боя такое я показать не смогу, потому что я еще буду заниматься распределителем. Маневренная штука. А я думаю, что так с щитами плохо? Пришлось аж докручивать себе щитогенератор. Сейчас стало получше. 3500 почти. И по термалу уже 30. Не, ну докрутил так докрутил. 3641 щита. Резисты перед вами и корпус тоже немножечко по-другому. Как вы видите, другие резисты. Что было сделано? Были просто-напросто докручены усилители щита, сам щитогенератор и поменен один усилитель корпуса на следующее. Термостойкое усиление и угловая броня. И в принципе стало все гораздо лучше. Давайте-ка перейдем к вооружению. Поговорим немножко об этом. Залповое орудие на Фердиланса нет. На Мамбу да. Потому что что? На Мамбу мы можем поставить 3 миротворца, а сюда только лишь один, и будет грустно. Импульсные лазеры, пучковые лазеры, да вообще лазерное вооружение сюда нет. Распределитель здесь не позволяет это делать нормально. Вот вы будете ржать, а мину сюда можно поставить и можно не слабо поразвлекаться, потому что какие у нас есть мины? Правильно, такие же, как и торпеды, которые вышибают щитогенератор. На этом можно так не слабо поиграть, но это слишком уж скиллозависимо, не смогу показать нормально. Ну и больше это, наверное, фановая затея. Многоствольные орудия, да. Да, и еще раз, да, можно полностью обвесить Фердиланс многостволками зажигательными с одной коррозией. И будет очень хорошо. Особенно, если они гимбельные, конечно же. Но это хорошо будет распространяться до того момента, пока не будут большие корабли. Потому что там банки, которые нужно будет сбивать. То есть боезапаса там на Анаконду, корвет, катер не хватит. Но для средних кораблей это просто великолепно. Ракеты, в принципе, можно поставить гончих, но нужно будет иногда уходить на синтез, чтобы пронести корабли. И то это мы сейчас говорим про средние. С большими не получится вообще. Что удивительно, рельсотроны тоже могут тут себя хорошо показать. Особенно рельсотроны, которые бластер малого радиуса действия, где повышенный урон. Но будет повышенный нагрев. И нужно будет переделывать фит немножечко. Добавлять теплоотводы, чтобы не сгореть. Но урон будет довольно высокий. Торпеды я вообще особо не люблю. Но при желании их можно сюда поставить. Типа, скажем, 3 торпеды, 1 рельсу на сверхпробитие и коррозию в 4. Почему бы и нет. Плазма. Да блин, можно даже собрать 5-плазменный Фердиланс. И такой фит есть. И это очень страшная хрень по поводу урона. Но не против больших кораблей, потому что нужно сбивать банки. Давайте начнем с классики. Это у нас будет типа мета-Фердиланс. У нас ускоритель плазмы 4 размера, эффективное орудие проводник тепла. 2 размера, эффективное орудие рассеивающее поле. Рельсы на сверхпробитие, рельсы на сбитие банки, ответный залп. И, конечно же, еще одна плазма с проводником тепла. Начнем с этого. Курьер. Да, ух ты же, ё-моё. Не повезло немножечко.
Да, по мелочи попасть это просто сказка. Обожаю маленькие корабли, особенно когда я на плазме. Я рождение еще потерял. Слушайте, а он накидывает так нормально по мне. Ну, малявка, ну да что дает, а? Так, мне надо проснуться. Вот. У меня счетов меньше, чем у курьера, нормально. Все по плану. Ну как к нему попасть-то, а? Рельсы, что ли, долбить его, не знаю. Да, прелестная затея. А представьте, был бы пятиплазерный, я бы еще и рельсом-то не попадал. Да уж. Прекрасно. Я не скоро наведусь на него, судя по всему. Какая красота. Ну а вы что думали? Все так легко будет? Пум. Не успел. Ну ничего, снимем щиты, уже будем работать у него по силовой, наверное. Вот нужно просто разогреться и в раш мне войти, и будет нормально. Чтобы вы понимали, после вчерашних ночных стримов я только проснулся, так что мне все простительно. Блин, не успел. Я не вижу маркер. Зараза. Так он что, в реверс идет или что он делает, я не понимаю. Ну, естественно, естественно. Так, все, щиты сняли, можем уже спокойно развлекаться, просто-напросто пробивая его силовую. Если, конечно, мы довернем. Далеко. Обожаю маленькие корабли, не знаю, как вы, просто как жить без них-то, а?
Нет, ну это уже не годится, давай так. Пропеним силовую. Силовая выбита. Теперь просто, грубо говоря, одно попадание и все. Да ё-моё. Слышь, малявка, не беси меня. И не попал. Что, развались уже? Какое же живучее маленькое чудо этот курьер. А все потому, что оно мелкое. Даже если будем брать многостволки, не забывайте то, что попадать мы по ним будем хуже по маленьким кораблям. Не все будет прилетать. Но он пишет то, что у него отказ сенсоров. Да, но он все равно попадает. А я не попадаю. Ой, ляда. Силовая, да критуй ты, ё-моё. Сколько можно-то? Ломаться, давай. Сломайся уже полностью. Да, я не могу на него навестись из-за его размера. Да неужели? Свершилось чудо. А теперь давайте просто посмотрим, как это будет, если мы поставим многостволки. Что там по многостволкам? Да вот, пожалуйста, 4, усиленное орудие, зажигательные боеприпасы. То же самое с 2. Можно поставить 1 коррозию, кстати, но это ситуативно. Смотрим. Пол щита снес об камень, ну бывает, бывает. Я тоже давай, за компанию. Ну вот она моща многостволок наших любимых. И распреда вроде даже хватает, если надолго не зажимать. Обоссать, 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 обоссать. Нормально. Ну там даже половина щита быстро разносится, как вы видите. Ну а теперь муки попадания по маленькому корпусу. Где он там? Угу.
Ну, конечно, да, все равно проблема с попаданиями есть из-за размера корабля, но все же. Когда корабль будет среднего размера, попадать с таких многостволок вы будете гораздо более активно. Потому что сейчас вот даже видно, сколько снарядов вылетает и сколько снарядов попадает по цели. Присмотритесь. И вот только сейчас он начинает попадать по нему. Не попадает до сих пор. Оптимальное ведение боя из многостволок таких — это в районе 2 километров. Ну, как и радиус полного урона у них практически. Потому что дальше, ну, не попадает. Блин, прекрасно то, что распреда хватает. Реально, если хотите попробовать Фердиланса, но не можете нормально в микро-макро-менеджмент распределителя, берите гимбельные многостволки. Вас будут ненавидеть. Да. То, что я говорил про ситуативно в плане коррозии, походу, нифига не ситуативно, а обязательно. Хотя, маленький корабль. Он сейчас там щиты уже восстановит, я не представляю, каким образом. Что он там собрал вообще за фит такой? Поточку, что ли, одел? Дай-ка посмотрим. А, ну ясно. Там-то была призма, сейчас двухпоточка. Логично. Тем временем у меня 43% счета. Я думаю, как он так камень полщита оставил? Да вот как. И что-то у меня считает довольно так активно. Удивительно. В чем еще прикол многостволок? Вы наносите им урон постоянно. И вам нужно зажимать гашетку. Вашему противнику особо не полетать в, там, скажем, в таком вот виде, когда у вас 4 в систему. Ну, просто битва умов. Так, что-то нагрев пошел неистовый. Силовую она так и не хочет пробивать. Я про многостволки.
Надо больше менеджмент распределить делать. Да что-то как-то я позорно потерял большое количество счетов, что не очень хорошо. И вот видите, что происходит с боезапасом? Он уже кончается. Да, что-то даже с счетами у меня хуже здесь, нежели когда я летал на Метта-Фердилансе, 2 рельсы с 3 плазмами. Кажется, самые долгие бои будут реально с мелкими. Ну вот видите, по нему просто-напросто не прилетают. Вот только вот сейчас что-то прилетело. Вот сейчас там копеечка какая-то еще влетела. Все, наконец-то. Ужас! Почти весь боезапас раскидали на него. Стервятник. По нему попадать будет, по идее, попроще. Почти пролез. Черт. Ох, душнилово-тошнилово пошло. Распреда поплохело. Да и щитам. Ну, там еще камни, конечно, в этом виноваты. Так, надо как-то с распределителем поаккуратней быть. Реверс на Фердилансе, а? Видали такое говно? Что-то я перегрелся. Причем перегрелся так добротно, лучше остыть, а то мы просто сгорим.
Научиться бы мне еще прилипать бы, можно было бы очень хорошо раскрыть Фердиланса, но как могу, ребят, как могу. Но стервятник маневренный сам по себе, если что, и вот обратите. Мы сейчас на очень близкой дистанции, и ему прилетает очень хорошо. Ну, после курьера я разогрелся, сейчас уже хорошо пойдет. Но плазму я ловлю просто лицом и очень сильно. Нет, а сейчас ничего не прилетает, обратите внимание по противнику. Чем мы ближе, тем ему хуже. А, все. Развалили. Даже быстрее, чем курьера. Гончие. Уберем из уравнения то, что цель маленькая, потому что как бы ракеты будут прилетать прямо в него. Вместительный магазин и вызывающие перегрузку боеприпасы, которые преобразуют часть урона в тепловой. Давайте-ка попробуем. Специально показываю все эти фиты сейчас, потом, когда я их буду менять, я не буду заранее показывать, что я оставлю, потому что будет понятно это во время боя. Смотрим. Ох, прогрев какой пошел. Ой-ой-ой. Не, ну что-то там даже прилетает. Но нагревает неистово. Но обратите внимание, можно летать в 4.2.0. Это я сейчас про распределитель. И все у вас будет хорошо. Ох ты ж ля. Да, теплоотводик было бы неплохо заиметь. Какие-то мимо летят даже, смотри. Так, давай-ка остынем. Чё-то слишком горячо. Когда мы снимем щиты, мы можем просто вынести все ему оружие, усилитель щита, ну и маневровой двигатель, все, что внешнее. Но очень горячо. Так, уже сбой пошел. И не все прилетает. Сбой это плохо. Давай-ка остынем реально.
Теплоотвод в такое must have просто. Давай-ка вот так. 2-4-0 полетаем. Ну, что-то вроде колупает, но как-то не уверенно. Зато нагревается уверенно. Да остынь ты, Титой, а. Да, кидать их стоит, наверное, поближе. Потому что когда больше 3 километров или сколько там было, не все долетает. Как не хватает теплоотвода, друзья? Как же его не хватает? Ну, теперь приходится ждать, пока оно остынет. Дай-ка чисто ради прикола я выберу ему, скажем, ускоритель плазмы. Когда снимем щиты, посмотрим, как он быстро развалится. Блин, это 5 таких ракет. Можно таких поставить 6 на анаконду, но что-то будет, кажется, тоже грустно. Но посмотреть-то стоит. У меня сейчас кончится боезапас. Распред еще потик. Да, не хватило боезапаса. А могло быть прикольно. Не, ну чисто технически поставить теплоотводики, и когда у вас кончается боезапас, отлетать от противника, а для этого вам нужно собирать корабль, чтобы у вас в переборках были легкие сплавы, чтобы корабль летел в районе 550 метров в секунду, отлетать от противника, делать синтез, возвращаться и веселиться. Ну, такое, не знаю. Ну, смотрим. Не успел? Давай. Давай, Фердинандик, давай, родной. Главное научиться попадать по маленьким целям, но это просто кирдык. Так. Молодец какой, а. Ну бустанись, ну давай. 6-й распред, проснись, а он не бустанется, конечно же, я шасси выпустил, гений. Ой, блин. Да что ж такое-то сегодня со мной? Не успел пульнуть. Была перезарядка.
Ну, конечно, конечно. Куда там попадать? Зачем попадать? Не надо попадать. Ну, не надо. Это лишнее. Это совершенно все лишнее. Ужас. Что-то как-то я расслабился после многостволок этих ваших. Как я по упреждению не попал? Не, ну это позорище с моей стороны. Что-то я растерял форму, прям конкретно. Хотя это все может быть реально из-за того, что маленький корабль, и по нему попадать просто очень неудобно. Посмотрим уже на средних кораблях, что будет. Может, видео вообще не выйдет. Или выйдет позже и будет переснято все нафиг. Потому что кто-то разучился играть. Так, что-то с щитами вообще все грустно. Ну, давай, ну. Не попаду. Ну, естественно. Где маркер? Я его не вижу. Я сейчас его просто рельсы колупать буду, честное слово. Ну а сейчас ты попадешь. Молодец, наконец-таки. Два процента счета снимаю. Ну вы даете. Ну, давай, ну давай. Ну хрен там попадешь, конечно. Ну куда? Ну куда ты летишь? Ну... Туда, куда я его направил. Ой, кошмар. Ой, кошмар. Затяжной бой. Нет, я все же ставлю на то, что это просто маленький корабль, по которому очень тяжело попадать, поэтому такая хрень у меня и получается.
На следующих уже реально будет понятно. Выйдет ли это видео или нет. Хе-хе-хе. Так, ладно. Да, слышь ты, масявка. Ну и да. У меня сейчас щитов не будет. Да неужели? Сейчас что-то может произойти в мою пользу? Ой, кошмар. Да куда ты, молодец, пустанулся, а? Ай, молодца, ай, молодца. Сейчас у меня счетов не будет, ребят. И где маркер? Ну, нормально. А, я его еще и бортанул. Да. Проще, наверное, плазму будет разобрать. Ну как проще, если попадать? Сенсоры выведены из строя? Как он это сделал? Второй раз за все время, когда я играю в эту игру, такое происходит. Вы чё нахрен? Проклятый корабль, блядь. Проклятое маленькое говно, иди сюда. О, так, теперь нужно его еще увидеть. Свершилось чудо, я его грохнул. Просто кошмар. Просто кошмар. Ну сейчас-то я должен попасть по нему нормально, по идее. Да, он чуть-чуть влетел в камень, бывает со всеми. Че он не двигается? Все, задвигался. Ну, вот, все прилетает хорошо. Давай, бустанись, пожалуйста, дорогой. Вот, прекрасно. Какая прелесть. Опять камень спас его. А камень! Собака.
Не успел, перезарядка была. Спасибо, камушек. Он мог затормозить. Нет, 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 нормально. Пролез. Миллиметровщик. И куда там стрелять-то по этому упреждению? Как колбасит его после удара? На еще. Вверх, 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 вверх. Молодец. По сраке получил. Эй. Не успел. А, нет, успел. Умс. Не та кнопка. Аминь. 25 щита. Ой, 25 корпуса, извините. А, ну там, видимо, об меня ударился, либо об камень. Опа-па-па-па-па-па-па-па, тихо. О, чё-то да, со мной не так. Чё-то со мной не так. А, рельсу мне ковыряют. Ой, рельсу силовую мне ковыряют. Эй, слышь, слышь, подожди, попадай. Фердиланс, попадай ты по нему, господи. Школа с заднего хода пошла. А где все остальные плазмы были? Достало.
Я хочу выжить. Чё, не нравится, как реверсят, да? Мне тоже. Но я не реверсил прям так, чтоб сильно, если честно. А чё это я его догнать не могу? Это что за запрещенная магия такая? Какой нейтрализован? Нет, до конца, я тебя вижу. Я догнать его не могу, прикинь? Не, я его доковыряю. Фердиланд моща. Насколько будут лучше многостолки попадать по Чифтейну, нежели по Стервятнику и прочему мелкому кошмару? Ой, блин. Как по мне, гораздо лучше. Просто обоссываю. Я про количество того, сколько всего летит, если что. Да, он в меня миротворцами сильно кидает. Да, я знаю. Ой. Не ожидал. Вообще, по-хорошему, надо разорвать дистанцию, учитывая его вооружение, хотя бы там 2 километра держать. Потому что обратите внимание, как щиты у меня сейчас просели. А у меня все щиты.
К такому говну даже не приближайтесь, друзья. Я в плане щита. Если видите миротворца, держитесь подальше. Специально показываю, как не надо. Учитесь на моих ошибках. Сейчас он будет меня рельсы щупать. Да, сейчас я буду долго его ковырять. Корпуса у него много, а коррозии у меня нет с собой. Он может выиграть. Как он так это быстро сделал? Вот как он это так быстро сделал? Я вообще сейчас не понял этого. Силовая же целая. И где? И где? И где? То есть в прошлый раз он так не мог мне пробить. Тут пробил. У меня даже усилитель модуля был целый. Тот бой. Зачем он сейчас бустанулся, я не знаю. Так, хватит меня жрать. Свои рельсы. Сейчас она проснется. Нет, все, не проснется. Поэтому, друзья, в следующих боях, когда мы будем снимать щиты, мы с вами будем реверсить и пробивать ему силовую. Пас. И сразу давайте. Сразу выберем ему его силовую. Не попаду. Удивлен, то, что не попал.
Блин, не докрутил немного. Мой косяк. Ну, а теперь делаем так, как делал Раморт. Хотя, мне кажется, это даже не нужно. У него, правда, много дополнительных слотов стоит. Скорее всего, он обмазался усилителями модуля. Прогрелись, хорошо. Не успел. Угу, я тебя понял. Кто-то там у нас прогревается тоже. Где там эта силовая? Ну вот так вот. Ганшип. Посмотрим, как он будет себя показывать. О, обоссал, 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 так обоссал. Многостволки. Опасная штука на самом деле, эти многостволки. У ганшипа очень много точек крепления орудийных гнезд. Но еще маневренность очень плохая. В камнях закрутить будет весело. Скорее всего, закрутят меня камни.
Да, вот, пожалуйста, да. Волшебные, мать его, камни. Да как они так крутятся на этих фердиланцах своих, а? На. Ну не попал, бывает. Кажется, я рано повернулся. Я не вижу маркер, все слишком яркое. Ну что, будет реверсить? Ну ладно. Поторопился. Короче, ну нафиг, просто в лицо ему кидаем. Не докрутил ганшип, кирдык. Нет. Щиты-то у меня падают. Они крепче не становятся. Под оравой многоствольных орудий. Ну ладно. Где там эта прекрасная штука под названием силовая? Да ты издеваешься. Почему у меня пятая плазма не стреляет, или мне кажется? Нет, стреляет нормально.
разобран. Можно было бы, конечно, и быстрее. Мамбочка. Какой он? Офф. Тихо. Так, он на миротворцах. Прекрасно. Обожаю. Обожаю миротворца. И плоские корабли. Вот мне не нравится тенденция развития событий. Что-то как-то оно грустненько идет. Так, попал. Да чё он не дотягивается-то, а? Не, ну это срака какая-то. Я про миротворца. Да, опять не дотягиваюсь. Да что ж такое? Короче, нафиг, я просто буду плазму сейчас шмалять, ну стоп. Да, Фердиланд, блядь, достал! Ну, конечно, конечно. Конечно! Я не знаю даже, что поставлю. 100 лямов поставлю то, что он на анаконду эти же санные миротворцы возьмет. Так, надо разогреться, надо разогреться. Ну, конечно, распред. Как же иначе-то на Фердиландсе? Фердиланд с полным распредом? Да нет, это сказка. Да ё-моё. %35 счетов. Как я так играю, как я так летаю, я не знаю. Да ёп! Да крути ты! Надеюсь, у него скоро кончится боезапас. Чё со мной стало? Не летал, что ли, давно? Не знаю. Ну, бустанись ты. Спасибо, что попал. Охренеть, разница в половину щитов. Слушай, у меня тут точно стоят щиты? Да.
какая-то магия. Чекайте, кто сейчас сразу будет пенить мне силовую? Как снесет щиты? Все, щитов нет. Где упреждение? Где упреждение? Куда оно делось? Куда оно убежало? Да, я же трастерами подкручиваю его наверх, чтобы к упреждению поближе подобраться. Чё за хрень? Да ты молодец какой, а? Так, нужно размеренно, аккуратно сейчас попытаться что-либо сделать. Ну еще лучше. Да боезапас кончится, давай уже у него. Миротворцы домашние, но недолго играющие. Все, у него, кажется, кончился боезапас. Он 2 пролета не стрелял. Нет, не кончился. Да идти твою за ногу, ну ё-моё, ну как так-то, а? Ну все, говнюк. Как ты там на чифте не делал? Я сейчас так же сделаю. И что это было? Он там что, в ребут ушел в ремонт, я не пойму. Да, я знаю, я плохой пилот. Ну и вы поймите, этот корабль плоский, блин, по нему фиг попадешь. У нас сейчас снова будет мамба, но у нас будут многостволки. Попробую нивелировать свою рукожопость в плане попадания. Я не знаю, получится, не получится. Можешь и, ну не знаю, пятиплазменный фит на нее ставить против мамбы такой. Это будет совсем страшно. Поехали. Ой, что-то прилетает, да, что-то прилетает. Что-то там прилетает. Да ни хрена там не прилетает.
Нужно как-то с ним держать дистанцию, а я не могу держать дистанцию. Ну, не привык. Ну вот, уже разрыв. Вот так тебе и надо. Это я про камень. Ну, я сейчас тоже в камень лечу, судя по всему. Вы же меня знаете. Да, миротворцы — это прям красота. Красотища. Не надо Temperature Critical. Спасибо. Далеко. Чё я стреляю-то? Иглин не развернулся. Ну попадай ты там по нему, господи. Там вообще ничего не прилетает по нему с такого расстояния. Вот 2 километра и ниже попадает. Ниже. Меньше. Ниже. Ну погреемся чуть-чуть, не сломаемся. Нажал не ту кнопку. Вместо 4 в системе я нажал на шасси. Похоже, реально была проблема в том, что я не мог попасть нормально плазмой по нему. А сейчас идет все гораздо лучше. Пять километров. Куда я? Куда? Вот куда? Силовую пропустил.
Ну, как бы разрыв тут уже не такой чокнутый, как был. То, что у него 50% щита и полный хп армора, а у меня щитов нету. Landing gear deployed. Landing gear retracted. Warning explosion. Damage resistance weakened. Shields offline. Under attack. Задел крылом. Ай, не успел. Landing gear deployed. Кошмар. Видимо, реально было из-за того, что я плохо попадаю плазмой. Я не стал переобуваться, потому что сейчас мы на этом корабле задержимся довольно так подробненько. Это Крайт МК-2. Flight assist. Пошел урон, пошел дамаг, пошел. Давай. Warning. Temperature critical. Warning. Thermal attack. Gaining heat. Landing gear retracted. Нафига я это нажал? Куда я нажимаю? Я кнопки путаю уже, походу. Это видео снималось и не день даже. Второй день снимается. И еще доинженерил корабль, летал ночью. Короче, нормально. Critical. Taking heat damage. Under Да. attack. Я не специально. Так оно просто получилось.
Ты задолбал так делать, слышь? Я ж поворачиваюсь просто. Злой край. Не знаю, успел поймать в 4 системы плазму? Надеюсь, успел. Твой корпус там добротно, походу, да? Куда? У меня мисклики уже идут. Да я же в бок уходил, какого она в меня прилетела? Обожаю эти, блин, интернет приколы от фронтиров. Как это называется? Во, вспомнил слово, сетевой код. Он у них великолепен. Я вижу, куда оно летит, я такой в сторону, а оно все равно прилетает в меня, потому что, ну, а что поделать? Отгадайте, кто мне сейчас будет пенить силовую, когда у меня щиты упадут. Правильно, он. Где она? Все вижу. Но я все равно сейчас по ней не попаду. Опять шасси выпустил вместо того, что хотел. Рельсы меня щупают. Нафига я сейчас 5 шасси выпустил? Я его сейчас тараном разберу. А фиг ли, у меня рельса нет с тобой. Что еще делать? Почти.
Живой? Да неужели? Вот теперь все. Бум. Сколько, интересно, у меня осталось силовой? Я же говорил, он будет ее пенить. Так, ну давайте хорошо усложним. Усложним скорее для меня. Ну, 5%, 5%. В плане разворотов сейчас будет хуже. Потому что как бы... Ух ты. Ну да. Я тут так не смогу танцевать на распределителе. Как это было с многостволками. Не, вот так, конечно, могу, но... Толку. Ну, конечно. Еще и косой. Trajectory disruption. Warning, temperature critical. Warning, taking heat damage. Ну и распред, конечно. Ну вот да. Тут нужно прям танцевать на этих макросах несчастных. Не успел. Печально. Это одна из самых больших проблем Фердиланца. Это его распределитель, то, что нужно прям уметь. А я не киберкотлета, при всем уважении. У меня есть личная жизнь. Шутка. Warning, temperature critical. Сейчас получится. Landing gear deployed. Landing gear retracted. Распред, до свидания, сказал. Temperature critical. Landing gear deployed. Landing gear retracted. Landing gear retracted. Какой распред? Где распред? Нет никакого распреда. Taking heat damage. На 5 раз... Вот я его просыпаю. Вот реально, вот на мете и на 5 па я просыпаю его просто как не знамо кто. Taking heat damage. Landing gear deployed. Taking heat damage. Warning, breach attack. Taking internal damage. 5 распред проспал. Deployed. Ну что, господа, Landing gear retracted. можно сразу в крысу по силовой, как со мной было, когда он был на Чифтейне. Где там она? Дай пощупать. Зараза, далеко. Так, она у него то ли в правом, то ли в левом крыле, я не помню. Это я сейчас про силовую. Вот реально вообще не помню.
Кажется, мое желание выбить ему силовую сыграет со мной плохую шутку. Сколько он там усилителей модуля напихал, я не знаю. Да идти твою мать. Ой, та-та-та-та, да. Где он? Но он тоже прощупывает. Сколько я их накидал туда, я вообще не понимаю. Я сейчас говорю про усилители модуля. Shields offline. Пуляю, вообще по барабану. Temperature critical. Да ты... Flight assist on. Flight assist off. Warning. Temperature critical. Taking heat damage. Слушай, надо было сразу тупо по ходу плазмы шмалять в него и забить на эту силовую. Warning. Temperature critical. Кончились снаряды, прикинь. Рельс кончилась. Доигрался киселька. Но все равно получилось. Ну что ж, ребята-ребятули, следующая ситуация. Пятиплазменный Фердиланс, но есть одна некоторая проблема. У меня нет плазмы второго размера с бластером малого радиуса действия, где повышенный урон и повышенная температура. Но есть следующее. Четвертая эффективная проводник тепла. Вторая эффективная рассеивающее поле. Остальные эффективные, и это проводник тепла. И знаете, что я думаю? Мы можем, так сказать, поэкспериментировать и поставить вместо четвертого усилителя корпуса четвертый щитонакопитель, который нас прогреет неистово. И потом будем накидывать с 5 плазм. Да, попробуем так.
Что у нас получается? Мы убрали один усилок, и у нас по броне стало 2218, резист вы видите. Конечно, не очень хорошо, но жить можно. Давайте-ка ща посмотрим, как это дело у нас будет, потому что мне даже самому интересно. Греться, наверное, сразу не буду. Ну, используя чей-то накопитель, я имею в виду. Flight assist off. Flight assist Ой. on. Flight assist off. Landing gear deployed. Warning, German attack. Gaining heat. Under attack. Landing gear deployed. Landing gear retracted. Warning, temperature critical. Scan detected. Что-то прилетело? Не, вообще ничего не прилетело. Scan detected. Может полетать 0.24, я не знаю. Temperature Жопошник. scan detected. Ну, давай смотреть. Scan detected. Warning, taking heat damage. Taking damage. Блин, камень. Flight assist off. Scan detected. Да, считай, просто так банку скинул. Warning. Warning, hull breach attack. Taking internal damage. Где маркер? Блин, как он так летает-то, я не понимаю. Я маркер потерял. Упреждение, опять. Warning, taking heat damage. Не, ну работать-то работает, но... Кажется, с плазмы на бластер малого радиуса действия будет лучше. Да, ё-моё. Распред там вообще в шоке. Warning, temperature critical. Температура зато держится. У нас бонус урона идет вплоть до 160% температуры. Scan detected. Warning, taking heat damage. Почему я другими плазмами не стрельнул, не знаю. Забыл нажать, видимо. Module malfunction. Конечно же, конечно же. Ой, распред потек. Warning, temperature critical. Module malfunction. Да распред, хватит танцевать, блин. Ну куда, конечно, куда там попасть-то по краю-то, куда там? Распред, успокойся. Мне слоя установка дала еще сбой. Мощность временно снижена была надпись. Только что-то как-то странно, когда она дает сбой, она вроде вырубается на время, не? Не понял, а где банки, чьи-то накопители, что-то я не въехал. Они сгорели или что? А, они кончились. Прекрасно.
У одной плазмы сбой. Silent running. Warning. Taking heat damage. Thermal signatures. Trajectory disruption. Нет, что-то 370 я не хотел прогреваться. Temperature critical. Module malfunction. Ну что, сенсоры сгорели, что ли? Сенсоры выведены из строя. Я оставлю это на записи, наверное, чтобы вы так просто не летали. И попробую сейчас что-нибудь сделать, только не знаю, что и как. Taking heat damage. Module malfunction. Чисто на бум кидаю. Я даже не знаю, попадаю я или нет. Там все сбоит уже. Вообще все, что только можно. Где он? Я его даже не вижу. Ой. Ну все пушки сдохли. На записи оставлю, да. Следующий вариант Фердиланса. Это у нас установочка для стрельбы стреловидными снарядами в размере 5 штук. Можно поставить 4 и сюда поставить рельсу на сверхпробитие, да. Но эта штука контрится, и контрится на усилителе модуля. А усилитель модуля, друзья, бывает разного размера. На крайте будет 5-го размера. Здоровый, с большой целостностью. Я на свой корвет ставлю 2/5. Давайте-ка попробуем, посмотрим, что из этого у нас получится, потому что самому даже интересно. Но эта штука сносит еще и внешнее оборудование, такие как орудийные гнезда, усилители щита, маневровые двигатели и прочее. И наносят, конечно же, урон еще по корпусу, то есть по броне, процентики будут падать. Посмотрим, что получится. Против больших кораблей это работает, только если они не обмазаны в 3/5 усилителя модуля с бронированной силовой, тогда просто не хватит боезапаса. А у меня тем временем лишь только усилитель модуля 1-го размера стражей. Ну да ладно, давайте смотреть, что у нас сейчас получится. Да, у них еще низкая скорость полета. Так, давай-ка сразу выберем силовую, чтобы нам видеть, что там вообще происходит. Блин, пропал. Так, где он там? Силовая есть. Теперь играем в игру «Найди маркер упреждения» в кольцах. В чем еще прикол этой пушки? Она не жрет распределитель от слова вообще. То есть если я сейчас летаю 3-3-0, и ворушки, как видите, 0. Рано.
чем еще прикол? Когда силовая упадет ниже 85%, может быть такое то, что она засбоит. А что происходит у нас, когда сбоит силовая? Правильно, корабль вырубается. Когда корабль вырубается, у нас падают щиты. А она? Главное по себе не попасть, потому что можно. Ну, мне уже сняли 25% щита. 28. Да ё-моё. Где маркер? Я не вижу. Что-то вроде прилетает по силовой, что-то не прилетает. Вот это было очень опасно. По себе задел. Потому что у меня такой модуль 1, усилитель. И масюсенький. Так, у него уже 76% силовой. Я так понимаю, усилитель модуля у него 5-й еще работает. Где маркер? Все. Силовая дала сбой. Как видите. И он без щитов. И вот тут просто рельсы. Пиф-паф, но рельса у нас нету. Рельсотрона ему выбил. Ну вот, посмотрите, что там у него происходит. Эй. СЖОшку даже выбил. Надо выбрать силовую, чтобы это было наглядно. А, он опять, видите? Опять силовая засбоила. Его болтает. Нет, усилитель модуля еще живой, судя по всему.
Что-то силовая не поддается, либо я по ней не попадаю нормально. И долго ты так будешь на тихом ходе? Походу у него там все очень плохо. Двигатель 4, плазма выбита, рельса выбита. И снова силовая ребутнулась. Не догоняют они этот корабль. А он пишет отказ сенсора, всех его вооружения. Ну, в общем, ясно. Штука прикольная, но говорю, ставите несколько усилителей модуля большого размера, и будет тяжело на этой пушке что-то сделать. Против больших кораблей будет очень тяжело. Есть еще одна сборка Фердиланса. Многостволка 4 размера, вместительный магазин и разъедающие снаряды. И как бы бластер малого радиуса действия на рельсах. Ответный залп, остальные на сверхпробитие. Я летал на этом только один раз против NPC. Но этот фит хвалят. Также сюда ставятся еще теплоотводы, чтобы нафиг просто не сгореть. Если снять еще 2 усилителя щита, по идее можно будет и впихнуть сюда силовую установку бронированную. Но я даже не знаю. Щиты я оставил здесь такие же призматические. И получается у нас следующее здесь. 2500 щита, резисты видите, ну а корпус какой был. Я не знаю, что сейчас получится. Я просто без понятия то, что сейчас будет, чего ожидать, учитывая мои навыки пилотирования. Я еще в полов зачем-то вырубил, не понимаю, что на меня нашло. Нервничаю, может, сильно. Надо как-то более маневренно себя вести, что я не знаю. И не забывать про распределитель, систему. Не достаю. А вообще, кстати, чтобы проще попадать, хоть и дистанция-то не особо большая, давай-ка выберем какой-нибудь модуль, чтобы было попроще наводиться.
И плазму бы хорошо ловить в лицо в 4 системы, но это вообще было бы идеально, конечно, но... Но, еще раз но. Зараза маневренная. Теплоотводов надо бы побольше, ребят. Где там его силовая? Нагрев лютый. Вот был бы еще теплоотвод, то щиты бы раньше развалились, конечно. Вот сколько раз я не попал уже, а? Давай, Фердиланс, давай. Что будет быстрее? Я сгорю, пушки сгорят, или я выиграю? Реверсит, смотри, а. Не, ну температура прям лють. Прям лють. Лютая. Ё-моё, я забыл про... Да, я молодец. Мы, короче, могли победить. Да. Я забыл про многостволку коррозийную. И вспомнил я только сейчас. Вот это сейчас было максимально обидно. Зачем я сейчас стреляю, главное, когда он на таком расстоянии от меня? Ну да ладно. Попробовать стоило. Довольно неплохо. Думал, будет гораздо хуже. Ладно, хорошо. Вернемся к Крайту, но немножечко к другому его варианту. Со вторыми, точнее, с 2 шестыми банками. Я уже тут с вами заговариваюсь. А вот фит на СРБ рельсах, блин, если на нем набить руку, будет очень интересная штука, но опыта на нем я не имел особо. Блин, сейчас мог бы пульнуть в него, но не пульнул.
Temperature critical. Дай-ка хоть как-то его выделю. Тоже с камнем поздоровался. Temperature critical. Taking heat damage. Вот все бои так в камнях шли, да? Taking heat damage. Ай, какой молодец, за камушек спрятался. Taking heat damage. Сколько там у нас шестых банок? Вроде 5 штук. Warning. Temperature critical. Landing gear deployed. Warning. Temperature Ой, ты какой косой я молодец, а. taking heat damage. Пожадничал и еще словил плазму в лицо. Taking heat damage. Блин, вот это, конечно, я долбанулся прям так знатно. Он сейчас баночку там прожал. Temperature critical. Блин, нафига я нажал четверку? И опять не сбил ему банку. Ладно, будет показательный момент, может ли Фердиланс передамажить и выжить, блин, после того, как Крайт сожрет все банки. Сегодня вообще не мой день.
Блин, не та кнопка. Сейчас у кого-то щитов не будет. Так, все, щитов нет. А, только сейчас щитов не стало. Какой молодец, а? Вот вопрос, добивать его рельсы пытаться силовую, либо плазмы. Давай плазмы. Или рельсой. Я каким-то чудом, видимо, ему в силовую плазму попал. В итоге я сбил, получается, только ему одну банку, и то они не сбились. Не, ну Фердиланд моща, конечно. Моща. Начинаем развлекаться с большими кораблями, и открывать у нас их будет, конечно же, великий Type 10 Defender. Я боюсь то, что меня взгреют все большие корабли, прилипать я не умею, притернуть я не умею, так что уж извините, как могу, так и летаю. По попочке. Плюх. Ой, обоссал меня, ой, обоссал, все. Многостволки, все, жопа, конец. Обожаю многостволки. Только никогда они меня греют. Так, что-то как-то я слишком сильно маневрирую, вам не кажется? Надо как-то это... поймать ритм. А в смысле, а где его щиты? Чё? Он там как летает? 0.24, 0.42? А где банки?
Вот сейчас будут. Temperature critical. Take unit damage. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я летел как дурак, блин, с нулем в систему. Ну чё, кто кого пересрет, что ли? Не, ну эта аннигиляторная пушка просто меня всего разбирает. Он что, реверсит или мне кажется? Ай, чё же он так рано-то, а? Temperature critical. Вот то, что температура критикал, это про меня, мне кажется. Taking heat damage. Не успею сбить банку. Taking damage. Machine offline. Warning, corrosion. Damage resistance. Warning, taking heat damage. Under attack. Warning, hull breach attack. Taking internal damage. Нет, только не таран. А где он там? Temperature critical. Почему второй раз рельса не стреляла, твою мать? Canopy compromised. Не успею сбить. А, стой, эта та заканчивалась. Warning, taking heat damage. Нет! Так, срочно, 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 я должен победить. Я не прощу себе, если я проиграю. Temperature critical. Ну, вблизи мне смерть, ребят. Можно сыграть в киберспортсмена и просто вынести ему силовую. Temperature critical. Я, кстати, по ней не попадаю. Heat damage. Либо там усилитель модуля танкует, не знаю.
Ну, пробейся ты уже там, господи, где она? В смысле? Нет, давай без рельсотрон с боя, а? Все, силовую выбили. Боезапас еще есть, это еще есть. При желании можно реверсить, летать как угодно и разобрать. Слава богу, это получилось. И это было не 15-20 минут. Как приятно, когда против тебя используют те фиты, которые ты собирал. Анаконда. При этом не простая, а, я бы сказал, даже лютейшая. Там такой сумасшедший урон. Надеюсь, переживем. Я не представляю, как мне сейчас против нее вообще работать. Ну, минус 7% счета, видали? — 11% счета. Не хотите? 11 мне сейчас сняло. Может мне как-то пореверсить, я не знаю, плазму просто кидать в него. Да какой там пореверсить? Уже 72. Обожаю этот фит. Я там снял лишь только 7%, чтобы вы понимали. 7! 7! И даже мажу уже от нервов. Тем временем у меня минус 44%. Эй! Где буст? А там еще баночки, ребятушки. Там еще баночки. Мои навыки пилотирования фердинандцем не позволяют мне должным образом конфликтовать с таким кораблем. Господи, как будто мимо самолета пронесся. Нафига я нажал эту кнопку? Он просто меня бассывает. 23% только сняли. Какой Flight Assist? Не та кнопка. А что ж ты? Просто посмотрите, сколько у меня счета. О да. О да. Так, ну счетов уже нет, считай. Пробуем кто-нибудь. Это он решил меня так унизить, да, то, что мне щиты снял, а сам такой, ха-ха-ха.
Где он? Warning, hull breach attack. Taking internal damage. Если я ему смогу снять щиты, я его буду пенить без остановки. Warning, temperature critical. Under attack. Silent running. Warning, taking heat damage. Thermal signature restored. Но я не сниму, походу. Но это один из самых вообще лютых билдов, которые только есть в игре, мне кажется, ребят. Как говорят, это незаконно. Warning, temperature critical. Не надо таранить! Жук какой хитрый. Он еще меня пенит. Ну ты посмотри, какой наглежник, а. Не, ну красавица держалась до последнего, и в данном случае это про меня. Так, ФСД сбой пошел, нормально. Куда я стрелял вообще? Thermal signature restored. Warning, taking heat damage. Silent running. Silent running. Thermal signature restored. Module malfunction. High integrity. Сейчас, походу, еще черканул его. Warning, Иди нахрен. module malfunction. У меня есть план. Module Я не знаю, получится, не получится вообще. Походу нет, я сейчас сгорю. flight assist on. Да. Анаконда, друзья, анаконда. Но у нас есть другой фитец на Фердиланс. Ну, я думаю, не стоит повторно объяснять то, что лететь против таких кораблей, как Анаконда, на многостволках, ну, это довольно плохая затея, как бы. Так что, давайте попробуем на чем-нибудь другом. На чем другом? Да на стрелах. Да, возможно, не спортивно, но вам интересно, что получится? Мне лично очень. Flight assist off. Я сразу в шбан. Там ничего не повредилось, наверное. А, нет, повредилось, слушай. Это меня судьба наказала. Assist on. Или как там это называется? Уйди, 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 уйди. Out at minimum level. Все, поехали. Flight assist off. Не надо было вначале стрелять. Теперь я буду расплачиваться весь бой за это. У меня уже минус 23%. Чё там Type 10 забыл? Вот почему я также не могу летать на плазме? У меня такое ощущение, либо Type 10 сбивает это все дело. Type 10, свали отсюда.
Не, ну прям комариные укусы я ему делаю. 20% силовой только снес. Ну, может, там как-то по пушкам ему зарядил сильно. Все. А чё так быстро-то? Чё нахрен? Да не. Нет, это незаконное говно. Видите? Сносит что-то там мне кто-то. Не, ну... Такого развития событий я не ожидал. Вот вообще. Так, он проснулся или не проснулся? Проснулся. Как-то она рано кританула силово. Ну, не кританула, сбоила. Очень рано. Еще раз ее колбасит. Тайп 10, свали отсюда, ты нам мешаешь. Реально мешает засранец. Не, ну вообще логично то, что если не прибегать к таким нечестным, ну как нечестным, относительно нечестным вещам, то Анаконда победит. Где вы видели, чтобы маленький катер какой-нибудь, не катер, а именно катер, потопил линкор, если это не торпеды, которые мы не юзаем, кстати, здесь. Но все равно обратите внимание на количество моего щита и количество его силовой. Себя задел еще. Его опять колбасит. Что там у него вообще по оружию? Я ему пушку одну выбил, 3 на грани. Но на пушке, кстати, усилитель модуля не распространяется. Так что действительно можно попытаться нейтрализовать такой корабль просто путем того, что вы будете наносить ему пушки. Где маркер? Сколько я полбоезапаса потратил или больше? Что я даже не посмотрел, сколько в начале. Вроде было 75. Ну, считай, половину я потратил. 1/5 усилитель модуля стражи стоит сейчас на этом корабле. Я так понимаю, он уже все тю-тю. Сейчас я просто ковыряю силовую. Силовая вроде там как раз бронированная в моем фите стояла. То есть, если силовая не бронированная, будет еще хуже. Shields offline. Ух ты ж, ля, вот это прилетело. Где маркер? Куда стрелять? Вижу. Много чего, кстати, мимо улетает.
Ну, я, короче, снес ему все пушки, кроме второго залпового и кроме рельс. Я не вижу маркера у этих снарядов. Такая низкая скорость полета, то что маркер упреждения просто танцует в разные стороны. Ну, добивать не будем. Страховка большая. Как-то так. Давайте исключим из уравнения миротворцы на Анаконте, потому что это уж слишком хорошо. Исключить, правда, прокладку между стулом и клавиатурой в виде меня не получится, но попробуем как-то это дело затестить. Анаконда на многостволочках. Прям, так сказать, с пристрастием, с многостволочками. Flight assist off. Flight assist off. Flight assist off. Under attack. Warning. Temperature critical. Все, обоссывает, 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 обоссывает. Хорошо обоссывает. Если с тайпом 10 получилось, там урон вроде номинально побольше будет, только реализовать его сложнее из-за его маневренности, то тут, ну не знаю, короче, сейчас будем смотреть. Будем пробовать, будем смотреть. Temperature critical. Under attack. Landing gear deployed. Landing gear retracted. Да, не хватило мне. Немножечко. Все очень сильно зависит от навыков пилотирования, конечно. Потому что я знаю людей, которые на Фердилансе такое вытворяют, что это был просто ужас. К примеру, был я как-то на реверсном корвете на фазе или на многоствольном, а одна суть. Меня один Фердиланс разбирал. Очень скиллозависимая машина. Under attack. Но хорошая. И дарит вам эмоции. Deployed. Landing gear retracted. Это не просто взял и зажал гашетку той же самой многостволки на том же самом корвете или Анаконде. Он еще банки не прожимал, ребят. Как у меня упадут щиты, считайте, мне хана, потому что залп здесь добротный. Эта штука маневреннее, чем Type 10. И сведение лучше, чем у Type 10. И что еще правильно? Я забыл, что я хотел сказать. Taking heat damage. Но я уже без щитов, ребят. Taking heat damage.
Слушай, ну какой-то там теневой шанс, конечно, и присутствует, то, что что-то получится, но что-то я не уверен. Слово-то какое, ё-моё, теневой шанс. Выдал, конечно, я. Блин, распред вообще не вовремя. Распред, иди в жопу. Распред, хватит. Распред, перестань. Не бустануться, не пернуть, ё-моё, давай. Соберись, распред. Какие маневровые двигатели? Что такое? Такого не может быть, господи. Не пиши херню. Компьютер портовой. Путаешь ты что-то. Что-то ты путаешь, компьютер. Да что с распредом-то опять идти твою за ногу? Что ты там ссышься? С чего? Чуть-чуть осталось. Включаем киберспортсмена. Включили, блядь. Сейчас включим по-нормальному. Прям супер киберспортсмен. Не дыши. Ну давай. Ну сделай это. Меня все ПВП комьюнити загнобит за это видео. Ну хоть ты по силовой-то попадать-то научись, ё-моё, давай. Похоже, там просто был усилитель модуля. Рельсотрон, не вздумай меня сейчас подводить. Все. Выключаем киберспортсмена. Поднимаем накал страстей. Корвет. И не просто корвет. Базовый корвет. Я не знаю, смогу ли я ему принести вообще эти банки. У него получается 2 седьмые, 2 шестые, в сумме 20 банок. Если прожимать их попарно, то это 10 прожатий и фазовый урон. Короче, будет весело очень мне. Да. И
Чё мы не докручиваем? Если я не смогу пронести этот корвет в плане банок, то и, скорее всего, обычный корвет, ну, на многостолках тоже не смогу. И тогда, ну, типа, смысл брать какое-то вооружение по типу того, что сейчас у меня. Как? Меня тогда пронесли, я вообще не знаю, как эти люди летают. Академия ПВП, у меня в Дискорде канале, там учат народ как летать, у меня просто на это нет времени. В таком количестве. Слушай, мы сняли 20% счета. Так, подожди-ка. Что-то интересненькое начинается. Ну-ка, подожди, блядь. Подожди, 25% счета. Так, Фердиланс. Фердиланс, ты это, рад меня видеть, да? На тебе в шпан. На тебе еще в шпан. На тебе вдогонку. А хорошо начали. Еще бы кто-то умел бы нормально маневрировать. Это я про себя, если что. Блин, менеджмент распределителя нужен. Просто у меня и щит тает, и корпус тает. У меня все тает. Я как шоколадка на горящем асфальте. А, да вернишь ты. На тебе. Так, заинтриговался я. Прям чё-то... Там сейчас будет банка. Нету банки, удивительно. Фердинанд, ты держишься молодцом. Но он все равно прожал. Это третий, четвертый раз, какой это раз? С реверс-катером будут те же самые приколы, кстати. Догони, дарь, потом развернись снова, догони, так до бесконечности. Ну все, счетов нет, считай. У нас. Блин, или я не на фазовом корвете был, когда меня разорвало. Либо это вообще было 2 года назад. Чё-то я не помню сейчас, ребятушки. Чё-то как-то я немножечко запамятовал. Ой, блин. Где оно? Где оно? Я не знаю, что с ним, но мне это нравится.
Или он так разворачивался? А это он так разворачивался, да? А, наверное, был на лазерном корвете на пучках в ПВЕ билде, когда только начинал увлекаться ПВП в этой игре. Наверное, вот когда это было. Scan detected. Ну черт, Ланс, давай тащи! Taking heat damage. Вроде начинаю потихонечку учиться летать. Во время процесса нормально, да? Прикиньте, так пилоты бы летали. Scan detected. Taking heat damage. Да я вообще зверь. Scan detected. Если бы я еще летать бы умел бы нормально, мне кажется, ну, Фердинанд выйдет победителем. У него осталось 10% счетов, вы это видите? Я вижу. Вы в шоке, я тоже. Блин, повреждение ускорителя плазмы нехорошо. Не, ну я бился как лев, умер как баран, считаю. Буст, скотина, он сейчас восстановится же. 12%. 12 обоссанных процентов корпуса осталось, с которым я уже ничего не сделаю. Четвертая плазма просто вышла из чата, зашла в ангар ногами вперед, точнее ее занесли. Блин, обидно на самом деле, обидно. Можно, конечно, делать повторные бои и пытаться там кого-то подговорить, что давай я, короче, нагну здесь, выиграю. Но я таким не занимаюсь. Самое обидное то, что даже если я ему сниму щиты и уйду на реверс и буду пытаться пробить ему силовую с помощью рельсы, знаете, что будет? Будет его великолепная пушка, которая просто чхала на это, потому что тоже стреляет с большого расстояния. Слушайте, ребят, ну я сейчас держусь на 0%, как вы видите. Я считаю, это лайк. Это лайк, подписка и с ноги по колокольчику. Просто неистово накинуть надо. Дело говорю. Конечно же, любимые стрелы. Ну а как иначе-то? Летать-то нормально не умеем, поэтому выкручиваемся как можем. Интересно, что сейчас получится. Прикол корвета. О, господи, я обосрался. Internal damage. Я еще по себе урон нанес. У него сейчас стоит... Господи, я сенсоры себе снес. У него стоит два набора усилителя модуля стражей 5 размера. И получится ли реализоваться? Flight assist off. Landing gear deployed. Landing gear retracted. Shield breach attack. Taking damage. Warning, engine disruption. Drives locked at minimum level. Честно, целимся и начнем нормально. Так, ну давай-ка.
Кстати, силовая у него находится рядом с его четверками. Блин, заговорился. И вот закинули я туда или нет? Очень хороший вопрос. Может, мне попробовать ему пушки вынести? М, 94 корпуса, однако, у него. Если у меня нафиг кончится боезапас, я буду отлетать и делать восстановление боезапаса, мне кажется. И где маркер упреждения? Но у меня уже половины щитов нету. Особо издалека мы, конечно, не постреляем из-за... сказать, как это называется-то у нас? Господи, я слово забыл. Из-за низкой скорости полета снаряда, так что... Да, еще маркер я теряю. Маркер упреждения. Что он мне снес 15% корпуса, что я ему. Только... Блин, грустно. О, я веду по корпусу. Достижение. Уже не веду по корпусу. Да где маркер-то? Вот вы его видите? Вон он, маркер. Я реально теряю маркер. Я лечу быстрее, чем эти снаряды. Надо будет потом у него уточнить, он здесь 2 поставил усилителя модуля или нафиг 3. Что там, кстати, по пушкам у него? Ой, а что-то даже вынес. Видимо, первые лазеры. Жалко, что силовая у него, блин, не в носу. Сколько там у него этих ракет? Господи, он их кидает просто без остановки. Он снес мне ракетами пушки. Ну вот он может, а я нет.
Malfunction. Полностью снес? Да, полностью. Страшное говно было собрано мной давным-давно. Но тут уже как бы без шансов. Можно, конечно, попробовать как-то пободаться. А, все, он все пушки мне снес ракетами. Вот так вот как-то. Не, вот реально, у анаконды силовая находится чуть ли не в самом носу. Попадать с таких пушек гораздо проще. С корветом посложнее. Даже не знаю, есть ли вообще смысл выкатывать корвет на многостволках. Я и так еле-еле сбил эти банки, когда он был на фазовом лазере. Так что даже не знаю. Ой, все ради вас. Просмотры ничего не приносят, но донести информацию, показать, что оно как может быть, я думаю, стоит. Поехали. Многоствольный корвет, Flight assist. и я на мете. Under attack. Warning. Так, камень, иди ты нафиг. Locked at minimum level. Весь камень обвиню в том, что я проиграл. Temperature critical. Да, все. Блин, как же на больших кораблях кайфово против маленьких играть. Ну, средних. Просто утыкался многостволками, зажал гашетку и пошел. Scan detected. Warning. Temperature. Under Так, слушай, ну 4% за выстрел мы наносим, но у меня уже как бы 68% корпуса, ой, щитов. Ну вот уже 64. Да, развернись ты уже, господи, несчастье ты мое родное. Так, как будем пролезать? Давай вот так. Это он еще банки не прожимал. Scan detected. Ой, сейчас был таран. 12% щита потеряли. Блин, камень помешал. Поздно нажал. Ударьтесь об камень, пожалуйста. Ну, ударьтесь об камень, я вас прошу. Scan detected. Да ё-моё. Scan detected. Ну, там банок столько, что можно, я не знаю, зайти в подвал и остаться там на 2 года, потому что, ну, это кирдык. О, здрасте, блин. Что-то как-то у корвета это получилось гораздо быстрее, чем у анаконды, либо мне кажется. Да ё.
Ну и где он? Наконец-то. Банка. Нет банки. Значит, сейчас будет. Нужно следить за ним. Нет банки. Он решил меня унизить, типа, не используя ни одной банки? То ли потому, что он в маневре, я не знаю. Либо я уже просто устал в конец, потому что вроде снимаешь, делаешь доброе дело, на выходе, ну там посмотрит какое-то количество человек, никто это собирать не будет, игроков PvP больше не станет, денег больше не заработаешь, ну и вот это вот эти вот все прекрасные моменты современного бытия. И игра, походу, залагала, несколько раз нажал, а вот сейчас заработала. Ну и полирнем реверс-катором. Не в кольцах. Сейчас будет нудно, долго, больно. У него 8-я банка, 6-я банка, 6-я и еще 6-я. Самое обидное то, что я не вижу, прожимает он сейчас банку или нет. Не успел. Ну, конечно, косой кисель, как всегда.
Да что же не успел рельсу зарядить? Temperature critical. Warning. Temperature critical. Warning. Taking heat damage. Hull integrity compromised. Shields offline. Taking damage. О, Assist on. Flight assist off. Module malfunction. Module malfunction. Power plant capacity exceeded. не, она все с концами. Или не с концами. Malfunction. Она еще жива, прикинь. Но это ненадолго. Вот теперь все. Power plant capacity Вот теперь конец. Корабль сам-то по себе довольно хороший. Если смотреть на него через сторону, то, что мы берем его и ставим против всех остальных средних кораблей, он разрывает безоговорочно, даже если у вас уровень пилотирования, скажем, как у меня. В плане фаофа, притерна, разворотов, менеджмента распределителя. В плане больших кораблей у меня еще не получается нормально летать. Я не знаю, стоит мне учиться это делать, не стоит, потому что, ну, будем объективны, онлайн в этой игре все хуже, хуже и хуже. Посмотрим, как фронтиры будут выходить из этого. Конечно, игра не про боевки, не про это и не про все. Элиту хоронили и 5 лет назад, и вот все хоронят, никак не похоронят. Но видео не об этом. Видео про Фердиландс. Многостволки? Да. Только по средним кораблям. Мета, 3 плазмы, 2 рельсы? Да, еще раз да. Type 10 Анаконда можно разобрать. Но смотря, какой будет фит у Анаконды. Остальные такие специфичные фиты, как СРБ рельсы, это нужно прям набить руку. И привыкнуть к тому, что вы будете летать на расстоянии от противника в районе километр 200 накидывать по нему. Стреловидные, ну как по мне, не особо спортивно. И довольно даже, кстати, неудобно. Да, эффектно, но когда твой корабль летит быстрее, чем снаряд, не очень-то и удобно. Пишите, что думаете касательно Фердиландса. Скидывайте фиты, на которых летаете вы. И не только касательно, конечно же, Фердиландса, и другие корабли тоже. Пятиплазменный? Да. Вот тут я, конечно, немножечко проштрафился с бластером малого радиуса действия на плазме, но через баночку посмотрели, да, нормально. Если контролировать температуру, а не так летать, как летаю я. А у меня на этом все. Всем спасибо, друзья, за ваши просмотры, лайкосики, подписочки, донатики и все это прекрасно. В описании под видео всевозможные ссылочки на плейлисты, социальные сети и помощь каналу. С вами был Кисель, всем до встречи и пока-пока. Увидимся с вами завтра, ну или сегодня на стриме, если он будет. До встречи.